Сегодня есть у нас украинцы, которые живут в Европе, которые живут в Швейцарии, такая как Ирина Томборт. Тот проект, который начался с прошлого года, самой Ириной, помощью нашим бойцам на фронте вместе с самообороной, вместе с теми активистами, о многом очень говорит. Наверное, в душе есть тот генетический код настоящей украинки, которая э, не может так безразлично, он находится здесь в сердце. И э, мы бы хотели отметить э, очень важное, очень важное тот, э, то отношение, которое заставляет... У нас есть очень много примеров. Есть очень много примеров тех украинцев, которые э, приехали с из, из Европы, из-за границы, приехали, взяли оружие и отдали свою жизнь. Так у нас это было в прошлом году с нашими черкащанами, вечная память. Но у нас есть те примеры, где вот такие усилия помогают нашим бойцам в питания. питании. И точно так же, как сегодня оборудование для нашего госпиталя, которое очень нужно сегодня, для того, чтобы это было удобно, для того, чтобы это было... Чувствовали сами бойцы, что к ним относятся. Как к тем людям, которые сегодня защищают не только Украину, о европейской цивилизации. И мы бы хотели отметить от Черкасской области, от всех нас, от всех черкащан, тебя Арина, твою команду, которая делает нас на самом деле очень важно. Я называю это Божьим делом, потому что сегодня Господь направляет тех людей, таких как ты, на то, чтобы был мир, на то, чтобы... Та война, которая развязана Россией, которая развязана агрессором, она, э, все понимают, что она может перекинуться и на другие страны. И Украина, украинцы сегодня это делают. И украин, украинки, такие как ты, на самом деле делают все возможное, чтобы уберечь цивилизацию от войны. Мы хотим наградить наградой. Она символическая, и она только э, есть ну, в Черкасской области.